Ночной компот он называл. Верно. Что это за животное? Бабушка с ума сходит. Так ему надо, конечно. Надо. Айза. Сова. Ой, я угадала. Это сова, папа. Да. Верно. Это моя Это кто? сова. Обезьяны. Ой, я угадала. Это обезьяны, папа. Да, кушай блинчики. Угадали. Это правильный ответ. Кто так звучит? Это волк, пап. Пап, ай-яй-яй, папа. Иди по жопе, не давай. Ты приучаешь. Вот что. А что, меня только бить, что ли? Приучает бить. А что, только меня бить? Вот, получай. Полез туда и засосет. Что ты поешь? Ну там внутри-то она может нормально. Ну, оно еще не все быть. Чуть-чуть. Вот это вот можно смыть. Да, Лёш, ты второй только не разбей. Па, я тебя ее кину. Я тебя. Ты его приучил сейчас бить. Тебе Не он мама, будет не бить. надо. Меня нельзя бить, Лёш, понятно? Ма, ничего. Так, как? Ну-ка, давай. Ма, все, я не буду. Вот только разбей меня где-нибудь, особенно на кровати. Все, Получишь ты теперь. Сейчас Смотри, не сжимай, иначе разобьется. Не, она не разобьется так. Ну, мало ли он там что. Если Давай, иди в тарелку разбивай тогда. не надо. Разбивай в тарелку, Лех, яйцо. Давай. Об угол вот так вот, да. Еще. О, разбьем, да? Раскрывай вот тут. Вот тарелку тут. Не могу. Посильнее, о. Буквально туда, с крупой не кидай. Давайте помогу. Лёш. Давай, вот так, сюда. Не, подожди. Давайте помогу. Подноси сюда яйцо. Сюда над тарелкой. Блин. Ну все, искупали тут везде все. Вот так, смотри, берешь. Плохо разбил. Не, я буду висеть. Мешать Сейчас будешь? будешь, да. Па, только надо посильнее, вот так. Блинчики кушай. Не, нет, я его затупать. Сейчас надо. Подожди, вот помыть. Сейчас ты со мной помой, папа. Угу. А я буду его висеть, папа. И тогда это будет готово. Угу. А я вот так. Мама, тебя можно иди, папа. Ой, еще не заезжает. Лёш! Кидаешь как? Лучше не дать? Не наступай туда. Или все, смотри. Да. Все, я буду выливать на сковородку. Не, мама, я тоже буду выливать. Давай, сейчас. Мам, Я тоже помешаю. подожди. Мама, Давай, я же дошла. Место Мама, я буду выливать. Все прольется. смотри, только аккуратно. Короткий не ходи. Давай. Не открыть его. Давай, подвинь сюда. Мама, подвинь меня. Я хочу пожалеть. Смотри. Давай, мам. Не запотевает, видишь? А где перец-то, который попал? А? А где перец, который попал? Там? Аиша, полинаем. Расскажите, мне же интересно, что вы хотели сказать? Давай когда Димон и Аиша.
Запускаю навык «Угадай животное». Хорошо. Я буду проигрывать звук, который издает животное, а вам нужно угадать, кто это. Если надоест, Не скажите, надо, Лёх. Алиса, хватит. Поехали. Поматься. Алиса, погода. Сейчас, папа. Извините, я вас не поняла. Готовы? Вы находитесь в навыке «Угадай животное». Чтобы закончить сессию, скажите «хватит». Ты научила. Смотри, она взяла цвет, мама. Она взяла цвет, мама, твою. Она взяла цвет. Вчера эти кошки что-то не одно. Он уже не будет там ехать. Можешь попадать. Ну, потом, может, увидишь, что нужно. Вот он все поедет. Я заметил, что он иногда возвращается в комнаты после уборки, если там что-то стояло, и смотрит, Он поедет. убрали или не убрали то, что намешалось. Не пойди за мной, не надо. Это мой камень. Это поедем кататься на беговеле. Куда поедем? Погоди. По грязи? Ты покатался уже получше больше. Я не знаю, никуда не поедем, папа. Мы никуда не поедем, никуда не поедем, папа. Горишь и устал. Сядься. Ну. Давай нормально, Лёш. Вот если демон выходит. Ням-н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 ям. Все. Папа, я по грязи ехать еще. Поехали. Знаешь, не мочу. Где? А, вон, ну это Лёх маленькая денежка. Давай мы её достанем, конечно. Папа, она грязная. Грязная, да. Русская? Русская, рубль. Все, давай, пойдем. Еще денежку носить. Да, пойдем. Она тут валяется уже неделю, эта денежка. Никто ее не берет. Ага, пойдем. Подожди, какая хорошая погода, мама. Погода хорошая? Да, кабушная погода, мама. Ага. Это что? Какие тут заборы. Смотри, какой забор, Лёх, интересный, видишь? Острый. Вот это. Видишь, какой забор? Да, видишь, какой. Смотри, какая там сердечко, папа. Сердечко? А, ну поехали дальше. Вот. Идем на стадион. Посмотреть, что там. Да. Так, приехали мы на стадион. Пойдем речку посмотрим, что там с речкой у нас. Не, у нас есть еще заноза, папа. Замерзла, да? Ну пойдем посмотрим. Нет, здесь не поехать. Не проехать? Пешком пойдешь? Нет.
забыл. Это у себя, пап. Ну сходи. Так, речка у нас уже безо льда. Только по бокам. Я боюсь, пап. Провалился? Ну ладно. Ну, давай. Боюсь, как нормально делать. Угу. И погода какая-то. Нормальная погода, да? Да. Да, я тебя сфоткаю, Лех, подожди. Подожди, Лех. Я пьян, папа. Фотку давай, здесь смотри сюда. Все, Полезет я. поехали. Задует ветер. Не прыгай, Лех, не прыгай. Так что открыть она не могут. Дальше поедем. Папа ключи забыл. Давай, наезжай. Ой, пап. Тебя выключи. Да. Мама не слышит. Надо звонить на телефон. Закрыть. Вот забыл ключ. Да. А как будем открывать дверь? Алло, Открывай. Звоним на домофон. это ты? Да, что ты там? Нет. Думают, открыть нам или не открыть. Нет, не отвечай. Все, открыли. Заезжай. А, Пойдем, Алися. Алису ты ж отнес туда в комнату. Не, мам. Пойдем. куда? Пойдем, Алису там. Ага. Иди скорее сюда. Леша. Болеет. А? Болеет, не хочет. А Настя где? На кухню. Сколько стоит? Найди мне бутерброд. Что ты, Михалыч, не можешь даже поздороваться со мной? Ой, это я Давай давай. поцелуем, тебе подарочек принесла. А ты не хочешь, дай со мной. На тебе. Покушайся. Все, пока. А, знаешь, какой? Надо слушать, что у него там. Хрипит, не хрипит. Сейчас какой-то сухой стал. Сейчас какой-то сухой стал, до этого мокрый был. Давай пока помою, да, Лёх, тебе? Сколько стоит-то? 300 с чем-то. 800 грамм. Где купила? 250 грамм. Помоешь?
Ну, температура Температура? еще нормально. Температура? Мне кажется, она поднимается. Понимаете? Градусов. Ну, жарко, у меня прям тело горячее. Ага. Вот надо его раздеть. Сами футболку. Ну, думали ему прохладно. Да не, он просто лежал сейчас, нормально ему. Сережа. А? Его совсем нет? Страна происхождения. Армения. Армяне нам посылают клубнику. Где они там ее растят? На, Лёх. Потом еще дадим эту съешь. Ма, это кумика, ма. Не сладкая, не знаю сейчас какая она. Химия, наверное, она вся. Давно не ел клубнику, да, Лёх? Ну что, вкусная, сладкая? Ну вот, ешь. Съешь еще, по-моему. Что, куда пойдем? Я первый спросил. Я первый закончил Нет. спрашивать. Я первый закончил. Ты первая начала и первая, точнее, последняя закончила. Не я закончила, ма. Ну, если Лёха решать, то идем. Давай, Не, ма, я закончила. Ты? Ну ладно. Не, ма, я вся закончила. Там перчатки у него, кстати, мокрые вот эти. Перчатки мокрые вот эти. Все ты какие-то буки, мама. Я их об снег вытирал, он их испачкал там. Нормально? А вы там буки. Да, сядь, встань. Мои буки. А вы мои буки. Высь. Малышка уже опять сыт. Потом это дали. Только ему напарники сменили. Что они там хоть бывает, кидают? делает часто. Только поставишь, он просто лежит. Куда пошел Леша? Пойдем, Лех. Иди, На да. твоей кататься. Да, по ужин поедем. Вот у нас океан прям. Идет, мама. Идет, да. Ну поехали. Смотри, какие утки. Утки, да, тут? А вот еще вот. Угу. Один плавает. Они вот смотрите, самые. Угу. Ты видишь там? Вижу, что что-то шевелится. А что? Я даже в очках не вижу там ничего. Ну какое-то движение, что-то шевелится. А Леха увидел, что там человек стоит. Леш, подожди, там дорога, Я тут Леша. была раз, 2 квартала идти. Он увидел, что там человек стоит. Все, открылся магазин, да? Какой? А, это, не знаю, закрыт. Давай, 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 вот дорога, Леш. Надо в магнит зайти будет. Зачем? Скажи, посмотреть, может там еще какая другая есть. Надо сидеть. То, что он увидел за километр. Ага. Машин нет, поехали. Смотри, куда едешь. Блин, все время натирается горло.
Угу. Что, будем брать? Тут есть что-то. Кого? Чебупицца. Давай. А? Давай. Так, она тут куриная по-итальянски. Если она тут, конечно, есть. Чебупицца. Мама, отойди. Что там? Папа. А нельзя, па, я сделаю. Это болит, как будто... Пакет взяла? Да, пакет еще. Папа, это болит. Маленький давайте. Ой, это большой. Или это маленький? У меня вот... Папа, подожди. А, вон, есть зеленый. Пойдешь Лёх стишок рассказывать? Тебе там сюрприз дадут. Повернись. Не Тетя тебе будешь сюрприз даст. закладывать чеснок. Тетя тебе сюрприз даст, если расскажешь. Не хочет. Ну как хочешь. Нет, потом. Так, что? Нет, давай откроем. Подожди, Леш. А что он там мне говорил про этого-то? Посмотреть за ним, чтобы он ничего не украл. По этой воде надо соединять. Снежок по 7, да? Да. Ну подожди ты, Леш, господи. Вроде пакетик. Ну давай ты. Мне не даешь. Так ты ерунда. У тебя дома такие лежат, только вот штучные. У тебя дома вообще все подряд лежит. Коллекция целая. Здание-то стояло, снесли его все-таки. Спустя года 3. Так, идем в сторону дома. У тебя дома есть петушок? Дома петушок есть, да. Да. Где там наша мама-то? Вон она стоит. Вон мама стоит. В окно смотри. Вон, видишь маму в окно? Да. Да. Но он просто этот не распечатается, а придет мне на электронную почту. Да. А ну какой там дальше делать? Я не знаю. По карте мне будет. Да. Да. Я даже не знаю, как я подключила, что я не видела такого. Прошло? Сейчас мама выйдет. Да, вообще, мне написано. Бери пока велосипед, поехали что пока. прошло. Так, сейчас. Смотрю, списали, нет? Да. Аптеку. А так просто. Можно я пройду? Проходите. Это... Можно я давай? Да. Это... Можешь прости, пожалуйста? Чего? Помоги, пожалуйста, на автобус, А нет, наличных нету. Только на карте. А, это убери! А, это не снимаешь. А, ну ладно. Не, я вон человека снимаю. Да, А списали. жена моя там. Все, спасибо. До свидания. Видать? С той стороны. А что ж там не видать? Не видать, да. Ты мне это... Не, да. Я вон, видишь, жена вышла. Че, Леш? Это тебе нос Нету денег, промывать. нету. А там закончились, я смотрела, там разобрали. Там все купили. Давай, поехали. Залезай.
Ну? Давай потрогай, пойдем. Все? Пойдем. Мы Ну вон что туда это такое? закладываем. Пойдем. Деньги зарабатываем. Ну ты ж потрогал уже. Деньги зарабатываем. Ну что это такое? Давай потрогай и пойдем. Много. Куда пошел-то? На автобус хватит. Леша. Я пошла туда. Не работает. Работаем. Ну, я работаю монстром. Но я выкладываю, знаю, свою. Но я не выкладываю. Как я работаю? А если вы сколько скоро... Всё, пойдем дальше. На. За часа заработаю. 1050? Ну, около. Да. Здрасте. Можешь спросить, пожалуйста? Нету у нас На денег, автобус. нету. Что? На автобус. А мне Нету. нету, Марик. Нету. Все, мы А он пойдем, мне сказал, давай. Он, я знаю. Бери. Все, я вырежу потом. Я не, а вот он что сделал? Давай, счастливо. Кто это? Я не знаю, кто это. Алкаш какой-то. Леша. Куда ты? А? Я полицейский? Что он говорил? Денег просил. Давай. Спрашивал, что я снимаю. Интересно им стало. Леш, смотри, там дорога. Куда пакет? Так, по сторонам смотри. А там тоже надо смотреть. Гаишник тебя. Что, можешь в доме покормить? Зачем? А? У нас еды дофига там. А? У нас там дофига еды, кто есть-то будет. А он будет ее есть? У нас и курица, и рыба. Он будет есть ее? Куда он денется? Смотри. Лично я все доедаю. Один не буду, второй не буду. Да. Бензин, да? Да, Леша. Ага. Молодец, Леша. Ну давай, Лёв, заезжай уже. Так, все, стой здесь. Слезай. Вот что мы купили. Вот такой снежок. 79, по-моему, стоял, да? Приправа. Такая, еще вот такая. Сухарики. Легко тебя отнимет, если увидит. Это нос промывать купили. Кто делает? Санкт-Петербург. Икра. Сыр и сок. Злата Корона. Кто изготовитель сока? Чешская. Чехия. Петр Павел сделал. Видимо. Да, Чешская республика. Петр Павел сделал, значит. Прага, наверное, да? Прага? Ну, тут видишь? Прага? Прага? Чешская республика. Ага. Подноси на копку. Не работает же, видишь, Алиса? Зарядка нужна. Так, как тебя ж приспособить-то, чтобы все попало? Давай, двигайся ко мне. Все, нагнемся.
Дают. Ну, зарядка. Сейчас. Вот такие. Вот. А он нет. Ой, смотри, что ты толкаешь-то, господи. Летим. Не тут. А мне не тупо. Чего, Леха, он у нас заряжается? Так. Ну, все, не выдави. Попало что ж? Попало. Да. Ну, конечно, неудобно завтра купить после работы. Ну, да. Напиши какие-то надо. Так, теперь надо почистить. Помидор вода потекла. Угу. Все. Нос будет чисто теперь. Смотри, что у меня есть. Это тетя. Это трубочки, такие палочки макать. Сейчас открою. Не делай, Лёш, не надо. Давай тебе. Вот. Тебе. О, смотри. Вот эти палочки сюда макать. Ну, что кажется? Угу. И макай туда. В розовую. Вот так прям. О, смотри. Откусывай. Вкусно? Ну вот, кушай. Тут и Алиса работает, и телевизор работает. И до этого еще планшет работал, сейчас на зарядке. Почему это? Ты не в ту, не туда ножку. Давай ножку. А это не на ту ногу. Вот это правильно, сейчас на ту ногу, давай. Вставай. Вставай. Ой, не надо так делать больше. Пугова. Ой, Леша. Ну не надо, я ж не вижу ничего. Так. И тебя. Ага. Ножку. Первый красивый. Да? Да. Моя бессемия вот. Правильно спящими? Это посуды. Посудой? Это как? Какой посудой? Вот там. Говорю там. Ладно, давай. Сейчас я тоже одену. Давайте погладь. Тебя выпустить надо, да? Да. Ой, какой хороший. Разговорчивый какой. Какой хороший. Разговариваешь, да? Смотри, какой киса, Леша. Ласковый. Разговорчивый. Ой, какой хороший. Да, только ты его не трогай. Ой, какой хороший. Давай, тебя выпустим. Да. Мама, прикажи. Там я, ма. Объезжай только лужу. Глубокую. Угу.
Да. Объезжай лужи. Угу. Аккуратно. Большие колеса, мама. Угу. Мама закатала. Что-то теряет. Это кто-то ковер выбивает. Леш, смотри аккуратно. Едь с краю там. Не с этой стороны. Надо было с другой стороны ехать. Леш, вот здесь. Едь сюда. Переезжай вот тут сюда. Едь сюда. Аккуратно. Тут опять выливает. Что-то опять бензин. Ну, поехали дальше. Это опять выбивает. Да, едь сюда. Смотрите, его объехали. Угу. Это просто не будем бежать. Смотрите, это просто. Да, аккуратно. Туда не бежать. Иди. Мама. Петарду, наверное, Леш. Петарду взорвали. Воняет петарду. Да, мама, да. Ты хорошо держишься-то? Мама, подбери. Такой полулитровый стакан. Большой. В Озон с Лешей зашли. Получили стакан ему рисовать. А то он в тарелку наливает воду. Не фокусируется. В общем, он на пол-литра. Большой. Сейчас будем обозревать стакан с этого с Озона Лехин. Вроде нормально. Сухой. Сколько стоит? 107. 107? 107 А то рублей. в той тарелке плещется, там все подряд полощет. А так он не будет там ничего полоскать. Ага. А, это для красок? Ну да, кисточку там. Я думал пить. Нет. Это лилайка. Как он отсюда Ага. будет пить-то? Ну, не знаю. Так, Лёха у нас заболел, вот ему от температуры даем. И буклин. Температура 38,8, да? 9. 9. Почти 39. Так, сейчас поедим. А Лёха что ел сегодня вообще? Немножко суп, яблоко. Ну, перец, огурец, там виноград. Чукапа ел. Может, будет плов? Ну, сейчас, мне кажется, он не больше. Не будет? Может, полотенце ему подложить? Сейчас он кое-как это. Виноград там ел. Угу. Ну, Оказывается, Жанна в пятницу. Что я работаю. Жанна не может, я завтра. угу. А Света в субботу. Света тоже не может, у нее. А сестра ее уезжает завтра. Еще делать? Больничный. Мениски меняются. Больше. Потому что если на четверг меняться, то она все равно работает. В среду работает. Вот пятница, суббота. Воскресенье. Воскресенье, понедельник. Наверное, не согласись, кто был в воскресенье. Один день выходной. А кто был в воскресенье, даже не знаю. А это не отвечает, да? Она в четверг, как называется. В четверг-то мне никак. Все равно с четверг некому сидеть. Я думала, она в пятницу. А точно у нас воскресенье.
Да. Наверное, Ира рвала. Попробую написать, но не знаю, согласится. Один день выходной. Ну, подожди. Если у нас воскресенье в день, значит, сегодня в ночь. Значит, точно, наша ночь. Я ж не сутки этого. Сутки никто не согласится. Ну все, значит. Ну, позвони бабе, может, она пока подменится. Попробует. Я же говорю. Никак? Сказала, не могу, пускай Сережа сидит. В этом центре есть одна, есть ну, отделение стационара тоже. На март все занято. Мама, Ой, тут тоже. мама, дай мне яблоко. Яблоко. Сейчас мы померимся. И давай, да, плюс-минус. Что, ну все уже, понимаете, там? Тут 79. 38. Ну, Сереж, ты чуть перекусил, но это все интересно. Я тебя как большой, ва. А? Где колпачок лишь? Так, ну а если я с ним завтра посижу, то следующий день как? Следующий день и ночь. Тоже некогда бы сидеть? Ну, днем я посижу, Так, вечером ты, а утром а утром? надо тебе либо задерживаться, либо мне раньше, чтобы мне не было раньше. Потому что к 8, тебе к 8. А баба работает? Ну, в четверг. Среда. В четверг ты говорил, вторник. Среда, четверг работает, ты говорил. Угу. Получится, я до 8, а те к 8 не работаю. Либо тебя задерживаются, либо мне. Сейчас я даже таблетку рассталкаю. Холодный планшет. Не загружайся. А что не загружается? Сейчас подожди. А я не могу. Давай заново зайдем сюда. Ну зови что ли? Ну вообще зови сюда, смотри. О, что-то случилось. Давай его заблокируем. Что совсем планшет глючить. Ну-ка дай. Ну что это? Вообще с ума сходит. Не, Сейчас, Лех. и вот это. Видишь, он тут что-то не хочет. Какая? Вот это? Да. Вот здесь. Ведь мокрая Лёшка, да, у нас? Не, ба, вон не боги, вот ба. О, все. Ну, так тише делать надо? О, вот так вот.
А, дай мне яблоко. Сейчас принесу. Сейчас мама принесет. Это не таблеточку. Держи компот. Будешь запивать сейчас. Держи, будешь запивать. Держи ручку. Ты будешь запивать, держи. Мне не важно за то дерево. Давай, держишь? Запивай Скорей, быстрее. скорей. Молодец. Сереж, А, мы работаем 2 через 2. Никому не охота выходить и подменяться. Ага. Это вот так. Во-вторых, мы сейчас работаем без выходных, по одному выходному. Что она, что я. ага. Она не дождется завтра выходного, блядь, а я буду ее просить выходить, блядь. Она что, блядь, 4-й день пойдет, нахуй? А потом мне выходить за нее, блядь, работать. Ну ладно. Здесь не то, что нет такого, блядь. Воробушек маленький, ты заболел? Заболел. Воробушек, ай, воробушек. Ай, воробушек, Леша. Лешенька. Играет. Подменись ты завтра, господи. Отпросись у Левина. Ну ладно, давай. Я не могу на своей работе, я уже сколько раз говорю. Меня вообще это не просите. Ага, ну давай. Бесполезно, блядь. Давай. Температура спала, сейчас будем легкий нос чистить с помощью шприца и жидкости. То вчера у нас не было шприца. Чем попало заливали в нос ему. Сейчас будем шприцом заливать. Подожди, у тебя еще не вложила. Коты у нас рыбку кушают. Вяленую. И тушеную. Сушено-вяленая. Нравится им. А все, нету больше. Да я котам. Которые едят. Ты знаешь об этом? Я там ела в комнате. И? И они рвались. Даже заходили, я у них тапками кидала. Они рвались вообще, они унюхали. Мне очень нравится рыбка. Они унюхали и сидели там в прихожей. Потом начали заходить, один, второй. Я люблю дома. Иди гуляй, все, дай, гуляй. Дай. Прыгай. Все, гуляй, дай. Я лег тут. Коля, что там маленький, да, Леш? Звук куда-то исчез. Как он тут? Кто на него нажал? Да у меня пульт. Наверное, это я нажал. Где-то вот. Не прыгай, дочь, не прыгай. Не прыгай. Мама, откусила. Да? Все. Кролик, да, за палец укусил? Понравилось, Лёх, как кролик кусает? Да? Нет, Нет, а ты помнишь, как тебя укусил кролик? 3 года назад это было. я его подогладила. Гладил, да?